Я уже давно лечу кашель таким методом. Просто нужно обжарить чеснок, налить примерно на глаз стакан пива и все хорошенечко 2-3 минутки, чтобы пиво подогрелось и с чесноком они объединились. Режем наш чесночок на мелкие дольки. В нашу сковородочку добавляем 15 грамм сливочного масла. Бросаем наш чесночок, и нам нужно его обжарить, но ни в коем случае, чтобы он не сгорел, а просто отдал свои полезные вещества. После того, как наше пиво пропиталось чесноком, переливаем все в кружку. Для того, чтобы наш напиток еще сделать полезнее, нужно добавить молоко 100 грамм. Молоко будет обволачивать твое горло и избавляться от раздражения. Добавь чайную ложечку меда, смягчит вкус и укрепит твой иммунитет. Пью этот напиток в теплом виде, он помогает убрать весь твой кашель. Пользуйся, пробуй, напиши, подошел ли тебе мой метод, мой рецепт. Бери видеосохранение, будь здоров и не кашляй.